Украине, привет всем от Полонского. Последние дни на нас валится буквально большое количество десятки ракет со стороны Путина и его фашистской банды. И у многих возникает вопрос, елки-палки, а что это они вдруг так, у них такое обострение весеннее? Или в чем дело? Почему, почему такое, такая интенсивность? Почему летит и по западной части Украины, и по центральной, в особенности по южной? Да, то есть, ну, за Чернигов с Харьковом. Prueba, просто помолчу. Что такое? Почему такое, да? Такое бешенство. Ребята, э, все довольно просто. Еще будем говорить, еще где-то полгода назад Путин думал, что он э, отхватит всю Украину. Вот у него была такая уверенность. Я не знаю, чем она диктовалась. Видимо, она диктовалась уверенностью в том, что его не подведут республиканцы в Конгрессе. Видимо, еще какие-то моменты в Европе, может быть, нерешительность определенная была. Задействован агент Орбан, задействован агент Фицо и так далее, и так далее. У Путина была большая, знаете, такая уверенность и надежда на то, что Украину продадут, придадут, отдадут на съедение. И в результате он продвинется, ну, как минимум до Днепра, как максимум до Львова. Соответственно, была такая у него мысль, ну что же, это же мне потом все это восстанавливать. Да ну нафиг, оставлю как бы, это же мое, да, это так он рассуждал. Вот, сейчас у него такой надежды, поверьте мне, нет. Сейчас у Путина и у его бандитской шайки э, только мысль о том, как бы сохранить уже награбленное. Да? Понятное дело, что они продолжают свои местные атаки, э, там, где они их э, вели на, на, по всей линии фронта, собственно говоря, практически, особенно в Донецкой области. Но это уже не то, понимаете. Э, к чему может привести местная атака очередная? Ну, захватишь ты еще 100 метров. 110, 115 метров. Все. Больше ничего. Потому что солдат дальше не забежит, да? А завтра его там к нему что-то на голову прилетит, еще и приконтропупит. Вот. Поэтому сейчас они, в общем-то, очень четко и понятно осознали, что никакую Украину они не возьмут. Что более того придется откатываться назад, потому что помощи будет... Помощь, помощь будет. И ее будет очень и очень много. И будет настолько много, что его потери возрастут многократно. Потому что одна только наша артиллерия будет иметь буквально через пару недель столько снарядов, что что? Да, вы меня поняли. И сейчас у Путина совершенно уже другая манечка. Запугать, нанести максимальный ущерб, понимая, что ничего он сейчас уже не, не отхапает. И собственно говоря, вот такой вот безнадегой с его стороны объясняются вот эти вот постоянные безумные э, обстрелы по мирным городам и селам Украины. Поможет ли это Путину? Конечно, нет. Почему? Потому что все будет Украина.